Когда-то моя жизнь была полностью разрушена наркотиками, алкоголем, вот этой беспутной, распутной жизнью, и я ничего не мог с этим сделать. У меня не находилось силы, чтобы преодолеть это. Но Господь так сделал. Он послал в мою жизнь людей, которые меня познакомили с этой личностью, с Иисусом Христом. И моя жизнь радикально изменилась и продолжает меняться. А я, в свою очередь, познакомил других людей со Христом. И чья-то жизнь здесь присутствующих также радикально изменилась. А они, в свою очередь, познакомили других людей с Иисусом Христом. И их жизнь радикально изменилась. И вот это Божье движение продолжается уже больше 2000 лет. Вот это Христово движение, Он его начал, а церковь продолжает. И мы будем это делать до того момента, пока Он не придет во второй раз.